чума 20 века перелезла в 21 век. Нам сейчас как никогда надо сплотиться в одно целое, объединиться и спасать наш Донбасс, нашу землю, наш непокоренный Донбасс, нашу Луганщину. Другого пути я не вижу. Сегодня... Когда мы вместе, мы сила. И у нас объединяет масса вещей. Мы все точно считаем о том, что фашизму нет, фашизму нет, фашизму нет, национализму нет, майдану нет. Сегодня я вам еще минуточку внимания. Наш коллектив, наш шахты получил письма с Западной Украины электронной почтой, которым просят оказать помощь однодневным заработкам помощь на Майдане, Те, кто стоял на Майдане, их с ним ранили. Но ни одного слова нет в этом письме, почему нет помощи раненым Бергутовцам и прочим силовым структурам, которые защищали.